Это актуальное интервью в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. Одной из основных моментов земельной политики в республике является работа по предоставлению земельных участков многодетным семьям. О том, как ведется эта работа, какие проблемы необходимо решать на местах, расскажет гостья нашей студии Нургустана Пахомова, первый заместитель министра имущественных и земельных отношений республики. Нургустана Николаевна, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, вот какое основное событие сейчас есть в реализации направления социальной политики, на которое следует обратить внимание жителям республики? Да. Прошедший 22-й год у нас это был год матери. И в год матери у нас произошло такое знаменательное событие в части того, что указом главы республики был подписан закон о внесении изменений в земельный кодекс в части того, чтобы предоставить возможность обмена вместо получения земельного участка на получение денежных средств в размере 200 тысяч рублей. В принципе, заявление о предоставлении земельных участков можно подать через портал Е-Якутия, да, и в рамках установленных процедур через уполномоченные органы. Скажите, а насколько востребовано такое нововведение? Да, услуга, такое нововведение, она очень востребована. Вы знаете, что у нас республика занимает лидирующие позиции на Дальнем Востоке в части естественного прироста населения, находится в первой десятке в целом по Российской Федерации по росту. Да? И, соответственно, в настоящее время у нас из 34 тысяч многодетных семей порядка 27 тысяч они подали заявки на предоставление земельных участков. Так? Но и в сложившейся ситуации, когда у нас есть прирост населения, да, есть прирост многодетности, и вы понимаете, что многодетность в республике – это и как основа в целом социальной политики и сохранения крепких семей, да, у нас существует, к сожалению, еще и такая проблема по дефициту земельных участков, да, для предоставления многодетным семьям. И это связано не только с тем, что мы не можем найти эти земельные участки и так далее, это в целом связано с необходимостью внесения изменений в федеральное законодательство. В целом, в 2021 году еще правительство республики инициировало внесение изменений за федеральное законодательство. Но, конечно же, не все зависит от правительства нашего региона. И в таких вот непростых сложившихся условиях, когда у нас есть прирост населения, есть необходимость предоставления земельных участков многодетным, но и при этом есть дефицит земельных участков, главой республики было принято такое решение о том, чтобы предоставлять многодетным гражданам взамен земельного участка денежные средства. Соответственно, денежные средства они могут использовать для получения ипотеки, для первоначального взноса, для участия в долевом строительстве, да, для строительства жилого дома. А те, у кого есть жилой дом, они могут эти средства использовать для подведения инженерной и коммунальной инфраструктуры, а также для приобретения оборудования. В целом у нас такой возможностью воспользуются 166 семей, это по данным на 14 апреля. Нургустана Николаевна, скажите, а вот такая мера, как предоставление денежных средств многодетной семье, рассчитывается исходя из количества членов семьи? Нет, это выплата, она в целом предусмотрена на семью и не зависит от количества семей. Угу. А сколько всего земельных участков за один год предоставляется многодетным? В целом, по плану, по стратегии демографического развития Дальневосточного региона у нас предусмотрено плановый показатель 400 земельных участков за год. Да? Но у нас в прошлом году в целом мы предоставили, если говорить в целом по реализации закона, то за прошедшие годы мы предоставили 11 742 земельных участка. Так? Это в целом с 2011 года. В прошлом году мы предоставили 793 земельных участка. Да? И в этом году за первый квартал мы предоставили 199 земельных участков. То есть плановые показатели мы ежегодно выполняем, а в прошлом году даже перевыполнили почти в 2,5 раза. А какая ситуация в Якутске?
В Якутске, да, у нас в Якутске ситуация достаточно напряженная. У нас в очереди стоит порядка 8 с лишним тысяч граждан, да, и здесь городским округом ведется работа в части того, чтобы перевести земельные участки из лесного фонда в земли сельхозназначений для того, чтобы предоставить их в дальнейшем для садоводства гражданам. Так? В 2021 году такая работа была проведена в отношении 3 земельных участков. Это было 426 гектаров. И порядка 4000 земельных участков город планирует предоставить, но здесь вопрос стал по передаче из федеральной собственности. Так? А в настоящее время из федеральной собственности у нас переданы земельные участки по Велийскому тракту и по Намцирскому тракту. И город ведет работу по передаче из федеральной собственности участков по Маганскому тракту. Дополнительно у нас город планирует также перевести из земель лесного фонда порядка 900 гектаров для того, чтобы обеспечить порядка 8000 земельных участков. В основном это направление Намцирского тракта, 2, 7, 12 километры, и по Вилюйскому тракту это 18 километр. Также город ведет работу по разработки и утверждения документов территориального планирования, это проекты планировки, проекты межевания, вот переведенных уже земельных участков, для того, чтобы, вот, в народе говорят, нарезать эти земельные участки и, соответственно, рассчитать уже возможности подведения инженерной инфраструктуры. Но это действительно очень обнадеживающие данные. В целом по республике, если говорить, как обстановка сейчас складывается? Ну, в целом по республике у нас обстановка, скажем, такая, что в 2021 мы уже ряд лет проводим комплексные кадастровые работы. Да? Эта работа проводится у нас в рамках стратегии социально-экономического развития республики до 1932 года, которая также была утверждена главой республики Арсением Сергеевичем. До 2018 года она еще была утверждена. И вот с 2018 года мы участвуем в проведении комплексных кадастровых работ. Основное финансирование здесь, конечно же, осуществляется за счет федерального бюджета, также участвует республика и также в порядке софинансирования участвуют муниципалитеты. Вот в рамках этих работ у нас выполняется уточнение границ земельных участков, которые, к сожалению, лежат некорректно, да, и выполняется привязка земельных участков и объектов капитального строительства друг к дружке, да, и проводится уточнение реестровых ошибок, произведенных в Едином государственном реестре недвижимости. А также в соответствии с проектами планировки у нас формируются земельные участки общего пользования. Так? В целом вот эти вот работы, они дают хороший социально-экономический эффект. И если говорить про многодетных граждан, то вот, например, в прошлом году в Намском районе, Первый Хомуставский наслег, вот в рамках проведения комплексных кадастровых работ было сформировано 60 земельных участков. А в целом же по Намскому району, да, у нас в прошлом году, вот с учетом того, что такие масштабные работы в Намском работе проводились, в целом они предоставили 583 земельных участка, только многодетным. Только многодетным. Нургустана Николаевна, давайте напомним нашим зрителям, каким образом многодетные семьи могут рассчитывать на земельные участки или поддержку в виде денежных средств. Возможно, надо куда-то отправлять заявление, пакет документов и все прочее. Ну вот мы еще раз говорили, что необходимо обращаться через портал Е-Якутия, да, и, соответственно, непосредственно можно обращаться в уполномоченные органы. Перечень документов и так далее у нас утвержден постановлением правительства в феврале 2023 года. Соответственно, там мы взаимодействуем с уполномоченными органами по социальной политике в части того, чтобы мы осуществляем взаимодействие в части того, что проверяем, получил данный гражданин земельный участок, либо не получил. Соответственно, там есть перечень документов, которые они могут посмотреть. Соответственно, получаемый земельный участок остается уже в собственности членов семьи. Здесь не надо действовать, как, например, выдают квартиры сиротам, и в них они должны прожить некоторое время, прежде чем перейдут им эти жилые помещения в собственность. По получению земельных участков здесь вопрос такой. Значит, все будет зависеть от того, как они подадут заявление. То есть у граждан право выбора. Либо они подают заявление об аренде, либо подают заявление о предоставлении в собственность.
Если это заявление подано о бесплатном предоставлении в собственность, конечно же, граждане приобретают ее в собственность и приобретают в общую совместную собственность супругов. То есть здесь дети никакую долю не получают, как в квартирах, если вы это имеете в виду. А если же заявление подано в аренду, то, соответственно, заключается договор аренды со множеством лиц на стороне арендатора, где со стороны арендатора выступают также супруги, если это семья. А если говорить о, вдруг случаются ситуации разделе имущества, как здесь происходит? Ну, здесь в соответствии с гражданским законодательством. В соответствии с гражданским законодательством, в случае, если это совместно нажитое имущество, конечно же, здесь супруги каждый решает по-своему. Да? Бывают случаи, когда у нас граждане оставляют все это матери с ребенком, бывает так, что наоборот. Так что здесь, конечно же, к какому решению придут граждане совместно. Но еще раз напоминаю, что это совместная собственность супругов. Получается, перспектива все-таки есть. Есть, конечно. Ну что ж, благодарю вас, Энергостана Николаевна, за то, что нашли для нас сегодня время, стали гостьей нашей студии и, конечно, за интересную беседу. Возможно, после просмотра этого интервью многие сделают для себя необходимые выводы. Хорошо, спасибо. Ну а я напомню, вы смотрели программу «Актуальное интервью». Берегите себя и до встречи в эфире.